Вот и помер дед Максим, да и хуй остался с ним. Положили его в гроб, хуй уперся в потолок. Он здоровенный был мужик, он наг и увертел шашлык. Хуй в грядке он копал, хуй в грядке поливал. А сосед скучавшую зину он ебал через корзину. А соседа дядя Гриш хуй кинул через крышу. А в Великую войну он спас дивизию одну. Немцы наших окружили, немцы наших перебили. А дядь ширинку расстегнул и хуй над речкой протянул. Наши похуй пошли, наши пронесли. А за ними немцы вспять стали нахуй наступать. Я залупой колыхнул, немцы в реку окунул. А тех, кто плавал по воде, он бил залуп по голове. После боя генерал ему залуп поцеловал. Едет поезд в Наваи, в нем сидят одни хуи. Чити, бляди, я святой, я святой. Дед Максим. Ладно. Жили-были, нету, жили четверо друзей. Водку пили, погибали четверо друзей. Первый был Иван Иваныч, второй был Иван Степаныч, третий был Иван Фомич и распиздяй Иван Кузьмич. Жили-были, нету, жили четверо друзей. Захотелось им оттрахать парочку людей. Прихватил Иван Иваныч, разводил Иван Степаныч, раздевал Иван Фомич, а палку клал Иван Кузьмич. Жили-были, нету, жили четверо друзей. Захотелось им отпиздить парочку парней. Выбил зуб Иван Иваныч, выбил два Иван Степаныч, выбил три Иван Фомич, а челюсть снес Иван Кузьмич. Жили-были, нету, жили четверо друзей. Захотелось им ограбить городской музей. Нес кастет Иван Иваныч, пистолет Иван Степаныч, автомат Иван Фомич, а танк пригнал Иван Кузьмич. Жили-были, нету, жили четверо друзей. Мусора их повязали, дали пиздюлей. Год сидит Иван Иваныч, два сидит Иван Степаныч, три сидит Иван Фомич, а всех закладывал Кузьмич. А самая концовка? Отсидел Иван Иваныч, отсидел Иван Степаныч, отсидел Иван Фомич, и похоронен был Кузьмич. Кузьмич самый веселый из них. Кузьмич тащил просто как. Он танк пригонял. Танкист болит. Дождь стучал по крышам, словно мне назло. Ты опять не вышла, села в западло. Целый день стоял я под дождем и мол, чтоб твое я вновь увидеть смог. Ты не пришла, и с тобой как будто нет другой такой. С другой счастлив буду я, но если я тебя увижу вновь, я расшибу теперь, чтоб не ты мозги нам, пацанам. Энергичная песня. Это очень, это... Есть одна. Как раз, подожди, ты пишешь, подожди, что пишешь так? Диссертация, это получается докторская диссертация. Я так понимаю, ну, магистр, получается диссертация. Ну, мне кажется, это... Блин, ну, ясно только даже докторскую. Короче, ты умный, это уже важно. У меня 2 высших образования, я тоже, ну, такой туповатый, но все-таки. Короче, мне кажется, каждый магистр должен знать вот эту песню. В принципе, в качестве подложки эта песня можно использовать на
дипломе. Ну, типа, все там скучно, типа. Всем привет, меня зовут. Вряд ли так говорят. Здравствуйте, уважаемые члены комиссии. Это я, и типа, и диссертация на тему, и долгий зачет, и скучно. Вот реально, вот будете защищать диплом, кто будет защищать? Защищать, да. Да. И, короче, вот вы поймете, насколько это скучно. Это капец. Это очень-очень скучно. Вот такой сидишь, такой, сегодня у нас диплом на тему типа это. Но! Как можно сделать веселей? Вот прислушайтесь. Выходит человек, он представил, что ты, да? Допустим. Вот начинай. Здравствуйте, меня зовут Екатерина. Типа. Здравствуйте. Ну да, и члены типа комиссии. Члены. И, типа. Меня зовут Екатерина, и я сейчас прочитаю вам свою диссертацию на тему бочкования и его типа. Бочки были созданы 3 года назад. Сидит ворона Бачок с хуем во рту, во лбу корона. Там на суку сидит ворона с хуем во рту, во лбу корона в эту темную ночь. Никто не в силах им помочь, а в эту лунную ночь никто не сможет им помочь. Там за рекой я пут русалку сам водяной, кидает палку в эту темную ночь. Никто не в силах им помочь, а в эту лунную ночь никто не сможет им помочь. Я рыбачок на сером полке с криком везде, шибает елки в эту темную ночь. Никто не в силах им помочь, а в эту лунную ночь никто не сможет им помочь. Ежик в тумане сидит, балдеет, сотый косяк. Медведь хуеет в эту темную ночь. Никто не в силах им помочь, а в эту лунную ночь никто не сможет нам помочь. Вот. И, короче, и в конце такой. Вот, да. И все. И диплом, как бы, магистрата. Все в ваших руках, абсолютно. В ваших руках окажется, серьезно. В ваших руках окажется аттестат и справка об отчислении. Вот.